Погудина Валерия, 12 лет. Иван Алексеевич Бунин, ветер осенний. Ветер осенний в лесах подымается, шумно по часам идет, мертвые листья срывает и весело в бешеной пляске несет. Только замрет, припадет и послушает, снова взмахнет, а за ним лес загудит, затрепещет, и сыплются листья дождем золотым. Перед зимою морозными вьюгами тучи плывут в небесах. Уже погибнет все мертвое, слабое, и возвратится во прах. Зимние вьюги — предтечи весенней, зимние вьюги должны похоронить под снегами холодными мертвых приходу весны. В темную осень земля укрывается желтой листвой, а под ней дремлет побегов и трав прозябания, сок животворных корней. Жизнь зарождается в мраке таинственном, радости гибель ея, служит нетленному и неизменному, вечной красе бытия.